сейчас вот это а Я давно купила его да, кровать? Давно, да, но я сейчас а не вспомню. А да, да. Надо смотреть документы. На Руки в пять, уже десять. Наверное, десять. Користуетесь ею, как часто? Каждый день. Ну, okay. когда сильно жарко, не могу. Может, ну, да? утром рано, вот, жарко, я А что вас спонукало на покупку этого плана? Ну, я посещала на Горького Булсаму, вот. вот это меня и сподвинуло купить. Ну, а может, какие-то хвороби вас поздоровью? Нет, нет, нет. <свят> Зачем? Не надо. <свят> Чтобы вы были полностью для того, здоровы, а вы а не надо иметь кровать. Поэтому купили. А сейчас вы купляете себе не пятый. Да. Уже купили. А сейчас купила, а, купила я пятый. Для чего? Что вы будете им оздоровливать? Ноги. У меня проблема <свят> Ноги с ногами с ногами Они не болят, но у меня вены выступили. <свят> а меня это не нравится. И вы начали мазать их там чем-то? Да, кремом какой-то тоже по объявлению купила крем этот анти, анти какой-то называется да? ну почти не помогает пока, пока результата нет так что вот это наверное скорее поможет а как часто ты первый планируете им користоваться ну три раза в день ну, в жару не знаю может быть два два точно два. утром рано и вечером пересу. а кто-то Потом... еще будет крем вас им користоваться Посмотрим, как. понравится им будут, может быть, сагитируют, результат А результат самый лучший, когда покажешь, что у тебя вот это прошло, все. Наглядный пример. Это Сколько раз вы его пробовали? Первый, первый раз сегодня. Сегодня первый раз. Это нам пани Оля все рассказывала? Да, она, да? Мы, мы, нет, мы случайно разговорились, и она мне показала газетку, я прочитала и это, сказала еще вчера, что все, я уже, не вчера, позавчера. Вчера. А, вы еще на видео не а уже решили купить? Да, потому да. что ноги, это для меня Сейчас вопрос номер один, поэтому я ну, так решила. Так, ну я каждый наш директор, то, наверное, это надо быть миллионером, чем лигархом, че кем там. Ну, не все в таких грошей. Не где я взяла деньги? Нет. Бог дал. Простите его. Ну, кто же нам из нас скажет, где он взял деньги? Ну, скребн дома. То, что накопилось. Угу. Вот и все. Но э, ноги это очень главное. Во всяком случае, э, я так для себя считаю, что ноги это... Мы сколько на них ходим? Целый день с утра до вечера. А помогать ногам почти ничего не делаем. Поэтому я... Я делаю, конечно, но это результаты мне ничего не, пока не дает. А вот надеюсь на это. Угу. Что вы побожаете всем нам? Здоровья. Здоровья и здоровья. Что вам еще побажать?